Наши телезрители, а сейчас предлагаем вашему вниманию видеозапись торжественной церемонии возложения венков к памятнику советского воина-освободителю в Трептов-парке и к памятнику-мемориалу советским воинам в западно-берлинском районе Тиргартен. Есть события, над которыми время не властно. 47 лет прошло с тех пор, как смолкли последние залпы сражений, равных которым еще не знало человечество. И чем дальше уходят в прошлые годы Великой Отечественной войны, тем ярче и полнее высвечивается беспримерный подвиг советских людей. 9 мая, 10 часов утра, Трептов-парк необычайно красив и торжественен в своем весеннем убранстве. Сюда почтить светлую память и принять участие в церемонии возложения венков прибыли главнокомандующий западной группы войск генерал-полковник Матвей Прокопьевич Бурлаков, первый заместитель председателя Верховного Совета Российской Федерации Сергей Александрович Филатов, посол Российской Федерации ФРГ Терехов, делегация народных депутатов России, генералы, офицеры, солдаты, члены семей военнослужащих. На торжественной церемонии также прибыли делегации от войск США, Великобритании, Франции, расположенных в Берлине. Здесь представители различных посольств, государственных и общественных организаций ФРГ. Людская колонна под звуки военного оркестра медленно движется через величественный мемориал к монументу советскому воину-освободителю. Застыли в строю молодые солдаты, наследники фронтовиков. Скорбно склонены боевые знамена. Этот день дорог для всех людей, особенно для военных. Ведь это была победа, вдохновляющая на подвиг и наше поколение. Вечная слава героям, слава героям, слава! Но зачем она им, эта слава, мертвым? Для чего она им, эта слава, павшим, все живое спасшим, себя не спасшим? Для чего она им, эта слава, мертвым?
Если молнии в тучах заплещутся жарко, и огромное небо от грома оглохнет, если крикнутся люди земного шара, ни один из погибших даже не вздрогнет. Знаю, солнце в пустые глазницы не брызнет. Знаю, песня тяжелых могил не откроет, но от имени сердца, от имени жизни повторяю, вечная слава героям. И бессмертные гимны, прощальные гимны над бессонной планетой плывут величаво. Пусть не все герои те, кто погибли, павшим вечная слава, вспомним всех поименно, горем вспомним своим, это нужно не мертвым, это надо живым. Венки и многочисленные букеты ложатся к подножию памятника. Разве погибнуть ты нам завещала, Родина? Жизнь обещала, любовь обещала, Родина. Разве для смерти рождаются дети, Родина? Разве хотела ты нашей смерти, Родина? Пламя ударило в небо, ты помнишь, Родина? Тихо сказала: «Вставайте на помощь, Родина!» Слава никто у тебя не выпрашивал, Родина! Просто был выбор у каждого, я или Родина. Самое лучшее и дорогое — Родина. Горе твое — это наше горе, Родина. Правда твоя — это наша правда, Родина. Слава твоя — это наша слава, Родина. Thank you.
помните, через века, через года помните, а те, кто уже не придет никогда, помните, не плачьте, в горле сдержите стоны, горькие стоны. Памяти павших будьте достойны, вечно достойны. Хлебом и песней, мечтой и стихами, жизнью просторной, каждой секундой, каждым дыханием будьте достойны. Люди, покуда сердца стучатся, помните, какую ценой завоевано счастье, пожалуйста, помните. Песню свою отправляя в полет, помните. А те, кто уже никогда не споет, помните. Детям своим расскажите о них, чтоб запомнили. Детям детей расскажите о них, чтобы тоже запомнили. Во все времена бессмертной земли помните. К мерцающим звездам ведя корабли о погибших, помните. Встречайте трепетную весну, люди земли. Убейте войну, прокляните войну, люди земли. Мечту пронесите через года и жизнью наполните. Ну а те, кто уже не придет никогда, заклинаю, помните. Наверх.